может увидеть что-то свое. Сейчас уже видно первая черепаха. Она находится в правой части жуквакдаса. Если с правого края жуквакдаса поверху вести взглядом в левую сторону, то первое, что вы увидите, будет черепаха. Там 3 камня по своей форме напоминают голову и правую лапу черепахи. Для нас она левая. Я вижу. Есть и вторая черепаха, точнее огромная голова черепахи. Она находится в самой левой части жуквакдаса. Вторая ступенька от воды над фиолетовым катамараном, где сейчас люди выходят. Камни похожи на голову. Там четко виден глаз черепахи. Да, смотрите.